Здравствуйте, мальчики и девочки, я приветствую вас на нашем канале. Давайте немножечко сегодня поговорим про это прекрасное место, которое называется Завидово. Вот сегодня мы с вами поговорим про Ямской лес. Ямской лес, который находится рядом с Рэдисоном. Вот, но он находится почти на территории Рэдисона, этот Ямской лес. Ямской лес очень красивое место, вот, и очень хорошее место для отдыха. То есть можно отдыхать там вообще по полной. Лес довольно-таки ухоженный, он ухоженный, за ним следят. Вот, в лесу также кругом расставлены лавочки и, скажем так, сделана бетонная дорожка. Вот, бетонная дорожка, да. Вы знаете, в этом Ямском лесу очень много пеших туристов, очень много туристов на разном виде транспорта. Вот. Там можно встретить и велосипедистов, и людей, которые ездят на электросамокатах, вот, и просто на обычных самокатах. То есть очень классно. Вы знаете, в Ямском лесу можно отдохнуть всей семьей. Можно походить, погулять. Он довольно-таки небольшой, этот Ямской лес. Ну как вот, плюс-минус, да. Вот, но там довольно-таки прикольно. Кругом в этом Ямском лесу даже расставлены мусорки, то есть как бы, чтобы не засорять лес, вот, бумажечки, всякие огрызки можно и нужно, что самое главное, кидать в мусорное ведро. Что вам рассказать еще про Ямской лес? На территории Ямского леса очень много всяческих скворечников и так далее. То есть, как бы, вы знаете, я так думаю, в этом Ямском лесу работает целая группа лесничих, которые ухаживают за этим Ямским лесом. Вот. Так что вот так вот. Если будете в Завидово, обязательно сходите в Ямской лес. Там очень прикольно, очень прикольно. Вы знаете, мы постоянно, когда бываем вот в Завидово, мы постоянно ходим в Ямской лес. Нам там очень-очень нравится. Вы знаете, очень там классно еще в том плане, если, допустим, на улице жарко, очень жарко, там на территории этого леса не очень жарко. То есть там деревья такие большие-большие, и они, короче, не пропускают свет. И из-за этого там довольно-таки прохладно. Вот, если вы устали от прогулок по Рэдисону или еще по каким-то территориям, находящимся рядом, то можно заглянуть в Ямской лес и посмотреть, что там, да как. Вот. По поводу транспорта, то есть, если вы хотите, конечно, прокатиться по Ямскому лесу, то можно на Рэдисоне, в отеле Рэдисон и прилегающей к ней территории, можно взять на прокат какое-нибудь транспортное средство. Ну, естественно, вы машину не возьмете, это понятное дело, машина там не проедет. Можно взять велосипед, самокат, электромотоцикл даже можно взять. Да, там есть такие, скажем так, штучки. И можно взять парные велосипеды, такие вот велосипеды, которые парные, то есть там один человек сидит впереди, другой человек сидит сзади, то есть как бы и вы оба крутите педали. Вот, можно такое взять средство передвижения, а можно вообще взять такую, как бы, карету. Я, честно говоря, вы знаете, я не знаю, как это называется, вот приспособление, где вчетвером садишься в это чудо техники и вчетвером крутишь педали и ездишь. Если вы знаете, как это называется, пожалуйста, напишите это в комментариях. Вот. Что еще в Ямском лесу есть интересного? Вы знаете, в Ямском лесу в любое время года очень-очень классно. Я был летом, там мне очень понравилось. Вот, потом мы, значит, были осенью, мне кажется, даже еще красивее. Вот, и мы были зимою. Зимою там даже еще класснее, чем летом, осенью. Вот, зимою там, вы знаете, снег так припорошит и очень красиво. То есть, если вы хотите сделать какие-то классные снимки, то, конечно, можно это сделать и зимой. Вот. Также зимой, скажем так, по этим тропинкам асфальтированным можно еще кататься на лыжах. То есть, как бы, есть вот эти дорожки, и вы берете лыжи. Я, честно говоря, ни разу лыжи не брал.
вот, зимою там. Ну, я и был в Завидово зимою только один раз. Вот, а я так думаю, там есть прокат лыж, берем лыжи и катаемся. Катаемся и развлекаемся по полной. Так что вот так вот. Приезжайте, конечно, в Завидово. Там очень хорошо, очень классно, там очень интересно. Там можно провести время свое в удовольствие. Так же самое можно в Ямском лесу и снеговика полепить, и поиграть в снежки. Вообще, я, честно говоря, вам скажу, вообще на территории Завидово очень хорошо отдыхать с семьей. Вот, с детишками малыми, вот, потому что рядом с Ямским лесом заливают такую интересную горку, вот. Ее, кстати, эту горку построили недавно, да, не накатали ничего, ее именно построили. Недавно из бревен выложили, значит, такую горку, это было летом или осенью, вот. Хорошая горка получилась, такая из бруса, знаете. Вот, я все думал, для чего это все они строят. А потом оказалось то, что они, короче, это все строят вот так вот, да. И потом зимою заливают эту горку водою. То есть залили, там получился у нас, значит, лед. И такая очень такая классная получается горка. Да, очень здорово. Откуда они все это позаимствовали или сами это они придумали, я, честно говоря, без понятия. Я вообще не в теме, где они это взяли. Вы знаете, в Ямском лесу очень много всяческих указателей. То есть указатели туда-сюда. Там кое-какие есть, скажем так, достопримечательности. Я не буду вам рассказывать, какие. Вот мы ходили по этим достопримечательностям, смотрели, и довольно-таки интересные достопримечательности. Вот когда будете там, походите, тоже их посмотрите. Нам очень понравилось это все. Вот, ну, по поводу указателей. Там везде, короче, указатели. И если вы хотите туда-то сходить, то идете. Если хотите, допустим, в ресторан Крым сходить, то, пожалуйста, идете в ресторан Крым. То есть там направление показано. Если, допустим, вы хотите выйти на Редисон или еще в какое-то другое место, то, пожалуйста, вы смотрите на указатели и вы выйдете именно туда, куда вам надо. На территории Ямского леса еще есть небольшие такие озерца. Но вы знаете, они не то чтобы такие, знаете, ну просто вот обычные небольшие озерца. Там и речка течет тоже на территории Ямского леса. Вот летом очень прикольно, зимой прикольно и осенью тоже все прикольно. Сам по себе Ямской лес, он очень чистый, очень чистый. Там, естественно, и птички поют, там можно кое-какую живность встретить на территории Ямского леса, но не без этого. Мы как-то были вот в Ямском лесу, гуляли туда-сюда, и вы знаете, хоть и указатели есть, но я что-то, дезориентировался и, почти заблудился, честно говоря. Ну вот, хотя я вам только что говорил, что там указатели есть и так далее, но была такая ситуация, но это, вы знаете, это из-за неопытности, это потом я уже начал смотреть на указатели и начал по ним ориентироваться, но был такой момент у меня, это мы первый или второй раз приехали, и я, честно говоря, с легонца заблудился. Вот. Потому что там тропинки вот эти все бетонные, они, конечно, так сообща, знаете, друг за другом идут, вокруг там и так далее. И вот это я там блуждал и заблуждался. Так что вот так вот. Приезжайте обязательно и посмотрите этот Ямской лес. Хотя, вы знаете, местные, жители, которые живут там, вот именно не приезжие, а именно местные, они, конечно, не очень почему-то хорошо относятся к этому Ямскому лесу, но может быть из-за того, что эти туристы, которые приезжают, в частности мы уже, наверное, их подзапарили, но для них это все, конечно, эти все леса, они выросли в этих лесах, а для нас, конечно, это все диковинка и отдых. Может быть, с какой-то стороны они и завидуют нам. Фиг его знает. И так что я вот, честно говоря, не знаю. Вот, так что вот такая вот история про вот этот Ямской лес. Я, конечно, его хвалил тут целые 10 минут, но оно действительно того стоит. Сходите, погуляйте, проветритесь, очень здорово, классно. Обязательно будете в Завидово, зайдите в Ямской лес, погуляйте там, посмотрите, неважно от какого времени сезона, то есть это лето, зима, осень или какой-то переходной период, там в любое время года очень-очень красиво. Так что вот так вот. Подписывайтесь на наш канал, ставьте пальцы вверх, оставляйте свои комментарии, а мы увидимся с вами в следующих сериях.